Боголюбезнейший, избранный и утвержденный архимандрит Алипий, Хиротонисатиса епископа Тарутинского. Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца небу и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех веков. Приводится Боголюбезнейший, избранный и утвержденный Архимандрит Олипий, Хератонисатесова епископа Тарутинского. Ничье, как и по свойству, и Я в Верую и во и единородного Его Сына, неистечно и безвременно из него рожденного и насущно ему. Иисусе Выше! Богодать Святого Духа, мы с Тобой посвящающие, укрепляющие и разумляющие Тебя восемь дней жизни в Твоем Я. Приводится Боголюбезнейший, избранный и утвержденный Архимандрит Полипий и Радонежской как и содержащих каноны Святых Апостолов и Святых Отец, и предания и установления святковые. Всему моему святой веры и исповеданию обещаются каноны Святых Апостолов седьми вселенских и по поместных соборов и правила святых отцы, отец храните и соблюдайте. Вся я же и я приемлю, и вижу жить отвратившись, и аз отвращаюсь. Боголюбезнечих артиереев и всего священного собора, божественная благодать, всегда немощная врачу еще, и остыдевающая, і, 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 і прочествует Боголюбезней Шарки Мадрида Алипия, избранного епископа Тарутинского, помолимся обоним, в Боне, запретит на него благодать Всесвятого Святого Духа. Господина и нашего Нуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского сия Украины, Киево-Печерский Лавр, Архимандрита, да поминет Господь Бог во Царстве Своем, на ней пристной во веки веков. И люби Бога и Отца, И причастие Святого Духа Буди со всеми вами. Горе, имеем сердца. икона Иверская, привезенная с сафона Благодарность Вам за Ваше благословение, за Вашу милость, за Вашу молитву, за Ваше доверие. Я буду стараться оправдывать Ваше доверие. Прошу Ваших святых молитв и пусть Царь

І свідоцтво зійшов сьогодні на тебе, тебе дар апостольського служіння, і свянить ним людей, які підносили свої молитви, щоб Господь зглянувся на тебе і писав тобі свою благодать, яка не, міш, не рач, врачує і збідніле доповнює. Додаткоством Пресвятої Богородиці і присладів Марії, а також молитви всіх святих, яке Господь допоможе тобі. У твоєму подальшому служінні правді, благочесті, вірі, любові, терпінні і протості.